простироваться. Вот, кстати, классический камин. Он состоит из топочной части. Топочная часть, она облицована шамотным кирпичом для того, чтобы выдерживать высокие температуры. Здесь, чтобы не было задымления, организован каменный зуб. Как вы видите, весь дым уходит, в помещение ничего не проникает. Сам материал портала выполнен из керамического кирпича лоды, декоративная каменная полка. Дальше здесь организован дымосборник. Он облицован декоративной штукатуркой. Очень соответствует помещению. Камин выполнен в стиле кантри. Специальные прикольные часы.